Вместе, тогда как не станем. Так, ну мы приглашаем, наверное, так, наверх вас, мы поворачиваемся и поговорим. А -а -а, То, что вы хотите сказать. Может, сразу на ступенечках фотографируемся, пока коллектив. Будет. Давай. Давайте, девчата, давайте. на Давайте, Владимир.

Я, ну, у нас сьогодні подвійне свято. У нас сьогодні наш депутат обласної ради, наша людина, яка нам стільки допомогла, що, мабуть, ні один з голов адміністрації стільки не допоміг. Як ви бачите, і у нас сьогодні, ви бачите, яка наружна часть, тільки наружна часть, а й внутрі як прекрасно. Мы благодарны ему. И сегодня он приехал, потому что мы хотим, чтобы он был не только нашим депутатом областной ради, а и народным депутатом. Я думаю, что мы его поддержим. Просим Спасибо большое. Честно слово скажу, что вы мой любимый коллектив. Вот. А почему? Потому что вы очень добрые. К вам идешь, не стесняясь, идешь как к себе домой. Правда. Вас главврач так говорит. Ну, ну, вы все такие добрые, вы все такие отзывчивые. Я вас искренне уважаю, ценю и люблю, даже за то, что вы решили стать медицинским работником. Кто-то доктор, кто-то медсестрой, кто-то просто участвует в медицинском процессе там, обеспечения. Вас за это уже надо любить, потому что вы приняли для себя решение оказывать помощь людям. И они вам доверяют, ведь самое главное, своей жизни, здоровье доверяют. Это первое. Во-вторых, я считаю ваш праздник всенародный. Почему всенародный? Потому что все мы имеем отношение к медицине, все мы болеем. Это во-первых. Во-вторых, все мы занимаемся самолечением. После самолечения идем к вам. А в-третьих, конечно, все мы этот праздник празднуем. Я не знаю такого человека в моем окружении нет, кто бы в воскресенье или в субботу на шашлыки не пошел, не поднимал бокал за медицинских работников. Потому что либо друзья есть, либо родственники. У каждого кто-то есть из близких людей медицинский работник. Что я вам хочу пожелать? Ну, будьте счастливы, не болейте, чтобы не болели ваши близкие, родные, друзья, чтобы не болел вообще никто, чтобы к, к вам ходили люди только на консультацию за простой, за понятной помощью, если там какая-то незначительная, незначительная заболевание. Я хочу, чтобы вы получали, конечно, удовольствие в жизни и от работы. Когда были с юмором, радовали жизни. И от семейного общения. И от результатов жизни своих детей, близких, родных. Чтобы жили счастливы и долго ваши родители. Одним словом, с праздниками. Установка такая провести его весело и поступить сегодня. Александра Григорьевна хочет поцеловать Леониды Сакович. Он вчера был награжден цветным телевизором в районе. Трубка 62 по диагонали. Ему данные указания поставить его в спальню. Если да, смотреть эти каналы. Да, взрослые. Взрослые. <свеч> ну, мы поменяли, кто на музыкальный Потом поменяли, ну, то по как <свеч> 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 Спасибо, большое спасибо. <свеч> а Владимир Михайлович, а я целую линию. <свеч> а, <свеч> а кому? Это, а Это знак уважения. Мы вам еще часы дарим. И часы с намеком. Я же теперь человек штатский, мне можно все. Я не при Владе, я ваш друг. Можно на Тыль, вы легко обращайтесь он... на ты, Сережа, Вась, Миша. Я вам кое-что говорю. Я, написал заявление и уволился занимаемой должности в связи с тем, что решил посвятить себя ну, немножко другому делу. Я пять лет добросаюсь на отработал, все, что можно, и сделал. Я буду немножко другой. И теперь, а, возможно, я буду баллотироваться, не, не скрываю, народные депутаты, чтобы больше еще сделать для любимого района, для прекрасных людей. И вот с губернатором встречаемся в пятницу, он говорит, давайте теперь на 3". Можно же, правильно? Ну, да. Я делаю вам предложение, обращайтесь всегда. Меня легко найти, я всегда в Гергачах, надо я к вам приеду. Может быть, кому-то на юбилей, на свадьбу. На рождение ребенка. Правильно? ну Все равно же веселей будет. У нас сегодня, в празднование, принимают участие. Да. Мне деньги, не надо. Бью я мало, крайне мало, раз в же. За мной не машину не надо просылать. Ну, знаете, как артистов сейчас я сейчас сказали. Машину привези. Ну, тут же у нас все свои. Там. и так далее, тот, спиртные такие-то, так, гостиница такая. Понимаете, да? Я настолько неприхотливый. Вам это ничего не будет стоить. Поэтому серьезно, не стесняйтесь, если у кого-то есть поводы. Единственное, дня за два. Потому что я... Вы вчера. А не вчера. Вам сегодня выходит. Так вот эти часы, чтобы отсчитывали хорошее, доброе время, чтобы меня помнили, чтобы вы всегда были веселые, улыбались, радовались жизни. Блин, Спасибо. Это, Пойдите, Это же не сюда и не сюда. Не, не, не. Николай Юрьевич, Николай Юрьевич, идите, пожалуйста, ну, смотрите, чтобы не с руками ушли. Я хочу сказать, что день медицинского работника уже начался вчера. И мы были вчера в госадминистрации, были в дворце нашей культуры. Приятно было и поздравления, и выступления, концерт. Никогда это не было, чтобы так медицинские работники пели совместно с народной артисткой. Прекрасно. И ну, понятно, что Владимир Михайлович, Михайлович постарался и организовал, но и Центральная районная больница, Дмитрий Юрьевич, и помощники, и все это было на высоком уровне. Все, кто ездил, в восхищении всем рассказывают. Так что мы вам еще раз благодарим за тот праздник, который начался вчера, а мы продолжаем до конца недели. Спасибо. Я еще хочу сказать, что вчера Попоют благодаря Владимиру Михайловичу 19 августа. Бутинская у нас будет солониться. Да. <плодисмент> почему удался и праздник, и сегодняшняя встреча? У вас очень высокий авторитет сегодня, я имею в виду персонала, перед жителем. Я это говорю правда. Может, вы не замечали, как в последние годы мы потихоньку повышали, повышали, повышали. За счет чего? Во-первых, вы своим отношением к людям, вы завоевали серьезный авторитет. Нет сегодня нареканий, а были нарекания, и были серьезные. А мы всегда говорили, как? Ну, не можете помочь, посочувствуйте. Но человек должен уйти с приема, или хотя бы со ступенек, если мы сюда добрал, удовлетворенный. И сегодня у нас так получается. Отсюда и настроение. Вот такое доброжелательное, улыбчивое. Друзья, вот такая книга. Мне ее подарил два года назад директор школы. Мы с, с кем можно было консультировались. И получился прекрасный подарок. Видите, можете назвать ее справочник, энциклопедия, вот такой этикет. Здесь есть на все случаи жизни ответы, особенно для девушек, которых большинство. Ленина. Тут написано, как вести себя в общественном транспорте, Принял. Наивный вопрос и наивный ответ. Нельзя прислоняться близко, если не так Ну, либо согласие. То есть, казалось бы, элементарные вещи. Читайте, получайте наслаждение, дарите, передаривайте друг другу и, конечно, будьте счастливы. Спасибо. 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 давай Спасибо. А Получилось. Да, потом, а потом. Любимый женщин. Тоже мечтал стать врачом. Большинство людей мечтало стать врачом. Он вышло... улыбается, а он краснеет. Но вышло не хуже. Нам Почему? уже можно, все, девчата. Ну, мне расскажешь. Нет, не, не. нет, нет. Нет, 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 Так, хто це да, Лісан, да? к нам в гості прибув від голови правління Вілковича Олександр Владимировича, його помощник, голова профкому, 5 наш друг, який допомагає вертітися на перший дом її результат. І просимо його на слово. Спасибо. Уважаемые дорогие друзья, позвольте передать самые искренние, самые добрые поздравления накануне, на вашего профессионального праздника вот председателя правления Харьковской 55 Минковича Александра Владимировича, от всего нашего дружного коллектива. Мы считаем, что вы наши тоже друзья и коллектив, потому что долгие годы, долгое время вы были под патронатом Харьковской 55, ходили в состав Харьковской 35, поэтому позвольте в этот Предпраздничный день пожалуйста крепкого здоровья, счастья, личного счастья и всего самого-самого доброго. И вручить вам, вашему коллективу, в лице и Цветы, цифровой фотоаппарат, который вы просили давно уже. Ура! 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 А вопросы можно? Да, да. А какой у вас любимый врач? Я имею в виду Торопев, хирург, Европатол, для небеса. Савченко. Неискренный earth... ответ. <Declaration> Это все для того, чтобы вы подготовились к хорошему празднованию. Настроение для вас. Шановный Николай, я завжди рядом с нами селищна рада, начиная с головой селищного рада Шаватьков. Василій Івановичем, і надію, заміснителям наші каже, які прийшли, теж сьогодні поздоровити. Але не тільки по здоров'ям, вони нам допомагають. Дивіться, вже двері стоять. Такі двері, голова каже, дерзай. І ми пішли в організацію, вона нам допомогла. Без нього ми нічого не робимо. Просимо вас до перше. и вам, если вам что-то не это, вы все равно выйдете все. Скажете, помогай и все. И будет... Настойчиво. Это для людей. А мы, конечно, если есть инициатива, мы все завтра Владимир Михайлович тоже Нет, такие принцип. Если а люди, еще больше это проводим, будет. Да. Значит, шановные медики, yes. медики, дозвольте вас привітати с вашим профессиональным святым от имени Виконкому особисто депутатського корпусу всієї територіальної громади, тому що ви стоїте, у нас охороняєте наше здоров'я, допомагаєте нам. І за, все, це, за всю вашу ціннолеку, повсякденну працю, велике-велике спасибо. Велике, велике. Щиро дякую вам також за те, що ви підтримуєте у нас у всіх наших починаннях, наприклад, в на маломустрій території, завдяки вашій допомозі і біля поліклініки, подивіться, як приємно квіти. І на закріплених територіях, і виходите на суботники. Щиро вам спасибі. Я ще раз вам всім кажу, що не даримо нас принцип майбутнє будуємо разом. Якщо ми будемо спільно працювати, спільними зусиллями, ми можемо змінити наше життя на краще. Тому щиро вам за все, дякую. І дозвольте вручити вам нагороди Давайте подякуємо. Дякую висловлюється колективу Солоницької поліклініки, завідаючи районів за сумнівне ставлення до праці, високий професіоналізм, активну громадську діяльність, та знагоди професійного свята Дня медичного працівника. Буде високо піднятою головою і всі грамоти. Дякую, висловлюється колективу відділення швидкої медичної допомоги Солоницької поліклініки, старший фельдшер Голана Людмила Миколаєвича. Ну, як Володимир Михайлович сказав, пора святкувати сьогодні. Тут вам запам'ятаємо. Повертайтеся, ліцом ліцом не спіши, не спіши. Дозав... Подякували в актерологічної лабораторії Самітської поліклініки, старший лікар Будюжніна Миколаєва. <кліх> Коллективу. Okay, вот она, okay. вот она okay. падает, Вот она падет. Коллектив РМВД Минсельхимской поликлиники, скашивший Ура, ура!

Колектив централізованої стерилізаційної відділення Самітської поліклініки, старша міцністра, Шаламова Оксана Петрівна. Колективи жіночої консультації Соломійської поліклініки, старший лікар, Деменка Тетяна Миколаївна. Добрый день. Да, да ну да, <реклама> Коллективы регистратуры Целуницкой поликлиники, старший, старший медрегистратор Гузенко Медея <плама> Это как в театре. В Театр начинает вешалки, а, веки а веки да. веки, <реклама>

Колективи живопротезного відділення Соломинської поліклініки, старший вікер Астридковували на Миколаєві. Они радують в поліці Любопил, ветерани приїжджають, вони протезируют. Філіал от центральне революції у нас. Они выговорили большую роботу. Подяка висловлюється колектив амбулаторії загальної практики сімейної медицини, завідувачі Назарчук Микола на полозі. нагрожується сімейна медсестра Подільської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Касабрюкова Анна Миколаївна. Новороджиеца, семейная медсестра Подерской амбулатории за практики семейной медицины Спирина Катерина Николаевна.

Ми Кажем, да, да? от, спасибо. Я хочу сказати вам, що нас поздравили, поздоровили от такі хворих, наприклад, Когуєнко, ви ж знаєте, всі, Петра Петровича, він працює знає, в партії. Ну, прекрасна людина, ну, хворіть. Здоров'я не поздравляю. Так, здоров'я? Є. Значить, він висловлює подяку, крім цього, що всьому персоналу і в дні професійного свята медичних працівників я хочу подякувати через газету, будемо писати газету. Усіх медів першу чергу працюють в бригаді і керують роботи з швидкою допомогою. Алана Людмила Миколаївна, Андрій Катерина Миколаївна, Рінченко Ользі Улянця, Інні. І улянцеві іні багатьом інші фельдшерам швидкої, з якими на жаль, завжди не вистачає часу ближе познайомитися, а самі вони люди скромні про себе не заявляють. Спішать за допомогу. Але дуже людям чим і уважні нас спаси, заслуговують злоді е, е, Воронцові, Світлана Миколаїв, що працює в денному стаціонарі, Татіщенко Тамарі та Марі Дмитрич, медцяти, яка діагностує роботу серця на кардіори згоджено. Благоджено працює амбулаторія, веде щоденний прийом, Дякую столкової хворих, зокрема сімейний лікар, тортуменко Людмила Петровна, медсестра Савоненко. Щиро вітаю вас із посіним святом, зичу вам міцного здоров'я, не вивченого оптимізму, особистого щастя, наснаги, хай обходять вас не грати, згадують тільки з повагою і вдячні люди. Від її душі, низькі облід. Хочу сказати, що до нас є подяки від, ну, для колективу, це від Хвилецької Марії 80 років, від депутатів Пересвячанської селищної ради Мальцеві Блашко відписали, нам, від подяки від Москальової, Потопальській сімейного лаврик, Лаври, Риса Салаві, сестра, Фетика, щира, Москальової, Саєнка Владіна. Від медсестра від Євгешко, Деменко Тетяна Лікаря Кушергіва та Кушерка Байрамова, щира подяка Якушко, Служенко, Репетун. від сім'ї Зиченко. А також подяка всьому колективу словіської політики від Личакова, і інвалід другої групи. Це приємно. Давайте подякуємо. Звичайно, поздоровив нас наш головний лікар Зозер Тимоводеречи Дольчак Дмитрій Юрович і написав нам такі слова, я повинен декілька рядків прочитати. Ваша праця завжди потрібна людям, адже ви стоїте на варті здоров'я народу, повертаєте надію людям, допомагати зціленню хворих. Ваші таландові руки дарують людям радість, життя. Хай усе хороше зроблено душею та натхненням. Ну і з повагою, наш головний лікар. Крім цього, поздоровлення направив нам голова Дріт. нашей есть такая организация Максюк Владимир Иванович сам персонально пришел и принес вскрытку. всем кто служит в медицине от души хотим сказать слово, слово главное спасибо а здоровья пожелать дальше людям помогайте труд зачтется вам с полна никогда не унывайте вам удача лишь нужна давайте подяркуем І поздравили наші сусіди, це завідуюча лікарні імені Агієнка села Вільшани, завідувач турчак Яна Миколаївна, дуже приємно. Колектив лікарні імені Агієнка села Вільшани. Щиро вітає вас та увесь медичний колектив з професійним святом Днем медичного працівника. Давайте Ну, Було б не справедливо. Є? І все. Е, ну, ми запрошували ветеранів, хотіли, щоб пройшли, ну зуміли, змогли пройти е, Козуб, Надіжда Дмитрия, де ви, де ви? Підійдіть до нас, будь ласка. Книгу вам вже не вручили, книгу? служение людям, И книгу, то, что вы, вы говорили. Да, да. Владимир Михайлович подготовил, вот вы почитаете. <свистые> Если... давайте <свистые> я Только не снимать. <свистые> Почему? <свистые> <Да>? а, <свистые> спасибо. <надо>. Нет, ну <свистые> вы Чем вы на выше <свистые> любовь, <вол>, да? Вот <свистые> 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 <св Дякую всім, що не забуваєте нас і приглашаєте на праздник. Спасибо. Було Спасибо. Спасибо. Спасибо, вы... ну, б бы не зовсім коректно, якщо б ми не задали Сітвере Горому. Бо це друга наша мама, де ви, яка курірує, приїжджає, підказує, допомагає, якщо воска. Тобто, все це для того, щоб все-таки ми відчували комфортно раз. А друге, щоб населення відчуло, що в Солоницькій дійсно на рівні медицина. Слава Григорію, ми вам вдячні і бажаємо так держати далі. І бажаю вам все, що ви справа.

Пропозиция Вот тут на крыльце сфотографируется С нашим Владимиром Михайловичем Вот так, всем коллективом Мы повертаемся сюда на А с Владимиром Михайловичем мы внизу Как помните раньше ну фото были Все стоят Поднимайтесь Пожалуйста, все хорошо, на меня посмотрели все, все на меня. Все, Алёрачка тоже на меня посмотрели, улыбнулись нормально, цивильно смотримся. Так, хорошо, еще раз можно. Отлично, спасибо всем. Ну что?